Привет, друзья! Начал свистеть вентилятор печки. Думаю, многие сталкивались с такой проблемой. Я его уже снял, принес домой. Начал смотреть видео многие, как починить, как разобрать. Кто-то говорит запшикивать, кто-то говорит не запшикивать. В общем, некоторые показывают, что нужно разбирать и промывать полностью, чтобы не угробить двигатель. Начал смотреть, пробовать. Для начала, чтобы его открыть, вот здесь вот есть такие пазики, чтобы корпус этот пластиковый снять. Вот, видите, их 3 штучки, они резиновые. Там внутри вот раз, два и третий вот. На них туда отверточкой надавливаешь и подтягиваешь здесь с этой стороны на себя. Туда отверточкой нажимаешь и вытягиваешь. В итоге вот так вот снимается этот корпус. Вот. Корпус отставляем. Здесь получаем вот такую картину. Жалко, я не снял, как прокручивалось со свистом. Но думаю, если вы смотрите это видео, то вы уже знаете этот звук. Начал крутить, думать. В общем, показываю, что нужно снимать эту штуку, разбирать полностью, промывать. Смотрю, заржавевший вот этот вот кончик сверху. Ну, такой, покрытый коррозией немного. Но думал, крутил, думаю, попробую для начала аккуратно пшикнуть. Вот, типа ВДшки на этот кончик. Пшикнул, протер буквально, то есть туда внутрь не запшикивая, чтобы ничего не испортить, а просто сверху здесь. Протер, оно вот немножко вперед-назад ходит, если вы видите. Вот, хорошенечко попротирал тряпкой, начал прокручивать. Ну, в итоге, как вы видите, абсолютно бесшумная работа вентилятора. Соответственно, я так понимаю, что как минимум на сезон этого хватит, чтобы не свистело. А дальше, в принципе, не проблематично опять-таки снять, пшикнуть. Нам остается вернуть крышку в изначальное положение. Для этого надеваем ее снова на моторчик, так чтобы вот эти вот резиновые стопики зашли в свои пазы, ну и защелкнулись соответственно. Как снимать вентилятор с машины, я показывал в предыдущем ролике. Ссылку оставляю. Ставьте лайки и катайтесь с удовольствием.